сказал, ну таких московские невесты не упустят. Вот это я запомнил на всю жизнь его слова. 74 года назад они вполне могли встретиться. Людмила Михайловна Емельянова, 17-летней девчонкой, каждый день бегала на белорусский, ждала поезда с фронта. Не знала, отец еще служил. Все обнимали незнакомых, знакомых, спрашивали, а вы такого-то не знаете? Мы ждали и своих, и чужих. Это было очень радостно. И сегодня снова все как тогда. Цветы победителю. В Москве уже начинались тренировки. Старший лейтенант Евгений Куропатков прошел Сталинград, воевал под Ленинградом. В мае 45-го он, слушатель артиллерийской академии Дзержинского, на Москворецкой набережной сыграл вечер чеканный шаг. Ему 96, и он снова здесь. Держать строй, равнение, движение, в первую очередь выполнять команд, чтобы не было разговора. Солома не выпускается. 24 июня 45-го. Красная площадь. 16 тысяч участников парада замерли в ожидании команды. Первыми по брусчатке прошли сводные полки 10 фронтов. Ефрейтор Константин Федотов в рядах 2-го белорусского. Шли шагом под руку, поворотили направо, вот таким, значит, шагом. Прошагали, себя не помня, и вдруг барабанная дробь. Были, значит, помосты, сделаны такие деревянные, на которые были брошены 200 знамен под гитлерской Германии. Потом прошли части московского гарнизона. Старший лейтенант Евгений Куропатков шагал под старинный гренадерский марш.